Итак, всем привет! Сегодня у нас будет обзор на титанизированного смертохвата. Я сегодня хотела зайти поиграть и увидела, что появился титанизированный смертохват. Я такая, а почему бы не купить, а почему бы не показать? Итак, выглядит он достаточно хорошо. Как видите, у него изо рта вышли еще 2 клыка, только поменьше. У него другая окраска, по-другому надо будет красить. Ну, а все остальное осталось по своим местам, и что-то там стало побольше. Хвост, кажется, побольше. Итак, как же он стреляет? Он стреляет так же почти, как и обычно, только уже как-то по-другому. Что у него... Не знаю, как это объяснить. Но это уже будто у него какой-то другой яд. Ну вот. Да. По крыльям то же самое. Также машет, также все. Итак, что же он еще может? У него изменились характеристики, их можно посмотреть. Итак, максимальная скорость 6,6, скорость наклона 9,9, скорость поворота 8,3, ускорение 7,2, огневая мощь 7,2. Ну да, но стало чуточку побольше, чем было. Ну да, я не понимаю, зачем разработчики вообще выпустили титанизацию, если в самом каноне мультика не было такого, понимаете? Нафига? Не, ну конечно, чтобы увеличить процент покупки, чтобы как можно больше людей покупало это яйцо. Наверное, это яйцо никто не покупает, поэтому разработчики решили выпустить титанизацию, и они такие думают, о, ну, игроки так думают. Они так думают, что через... короче, я не могу это объяснить, но ладно. Короче, этот дракон достаточно мощный, хороший. Для битвы с кораблем я еще не тестила его, но кажется, он так себе подойдет, потому что он... Подождите, он целится. Он в одну точку стреляет. Ну, почти в одну точку стреляет, поэтому можно использовать с кораблем. Но я не думаю, что он будет слишком сильный для корабля. Поэтому лучше брать своих обычных драконов, которых вы обычно берете. Ну и так, это был обзор на этого дракона. Если вы хотите еще что-то про него узнать, я рассказала про него нужную информацию, то пишите в комменты. Или хотите узнать что-то про других драконов, обязательно пишите. Я все расскажу, потому что у меня есть драконов, все что угодно. И я это про вам все понятно объясню. Ну или как вы хотите. Ну и так, всем пока, чмок-пок.